Всем привет! С вами снова Дяди Кот. И это уже пятый блог. Скоро не убери. Хотя а не очень скоро. В общем, я хотела бы сказать несколько новостей. Вот я тут подумал пользоваться своей страничкой ВКонтакте как Инстаграм. Там можно поставить первую и мои три рисунка. Это я немного по-детски рисунок. Кстати, вот. Вот, полюбуйте. фанате от покемонов. И там э завтра уже ждите первую передачу в гостях у Марио Кота. А то вдруг начнут писать, а что, зачем ты что-то сваливаешь, умри! <свят> ну вот, ну все, что хотелось сегодня рассказать. Ладно, всем удачи, всем пока! у меня тут третий подписчик. Мне очень интересно, кто это. Если этот подписчик смотрит это видео, либо или по его желанию, пожалуйста, напиши, кто это. Ладно, всем удачи, всем пока.